Твой красавчик снова храпел всю ночь. А на утро ты чувствуешь себя примерно так. Справиться с этой проблемой помогут экстракты тысячелистника, мяты, зверобоя и календулы. Тысячелистник помогает расслабить дыхательные пути, мята способствует легкому дыханию, зверобой борется со стрессом, а календула обладает успокаивающими свойствами. Используйте эти экстракты, чтобы улучшить качество сна и вернуть спокойствие ночи. Мы нашли мощное натуральное средство, в котором есть все эти компоненты. Расскажем о нем в следующем видео. Не забудь подписаться, чтобы не пропустить. Берегите себя и крепчайшего вам здоровья.